Театр без слов, полностью переворачивающий сознание, мастер-класс архетипических масок от актеров Миланского театра «Пикколо», индийские раги. Платоновский фестиваль искусств – ежедневное откровение для воронежских зрителей. Все самые неожиданные постановки в фестивальном дневнике Алены Евтюковой. Гипертрофированные чувства наизнанку, резкий надрыв, через секунду мягкость линий, пластика на грани человеческих возможностей. Всемирно известный авангардный театр Антона Адасинского «Дерево», гастроли которого расписаны на несколько лет вперед, перенес воронежцев на острова. Здесь нет словесных диалогов. Чувства героев, так похожих друг на друга, передает их тело и узнаваемые образы. Вот на пляже играют в теннис, неподалеку моют корабельную палубу, а пожилой матрос тоскует по океану. Свет и музыка играют в этом спектакле не последнюю роль. Десятки переплетенных фантазий, историй, противостояний мечты и реальности. Пластическая постановка, в которой смешалось все – клоунада, пантомима и танец. Таким звучным ритуалом начинается мастер-класс актеров Миланского театра для воронежских служителей Мельпомены. Сюжетные схемы и импровизации, типичные для традиционной итальянской комедии дель арто Джорджо Бонджованни и Энрико Бонавера, вызвались объяснить за несколько дней. Здесь на равных и вчерашние выпускники театральных институтов, и мастодонты сцены. Сегодня что-то вроде выпускного. Но, к счастью, при мне моя дубина! Так это была дубина? Ага. Пойду расскажу Коломбине. Самое большое чудо в профессии актера – это когда это возможность вообще себя открывать. Эти люди – носители, так сказать, настоящего театра дель арте. И они, начиная с азов, могут тебе внятно представить то, из чего состоит это знаменитое искусство. Главная роль в комедии даже не у человека, у маски. За каждой из них архетип, определяющий человеческое поведение. Слуга Арлекино и богач Панталоне узнаваемы во всем мире. Кстати, маски эти из натуральной кожи сделаны вручную и тысячи раз выходили на итальянские подмостки. Кстати, в укор многим нынешним артистам, которые склонны к тщеславию, для актеров комедии дель арте самый главный комплимент, если их в этой маске, которая закрывает всего пол-лица, никто не узнал. Я этим мастерством пока не овладела. Итальянские педагоги признаются, воронежцы их удивили. А общение на мастер-классах обогатило обе стороны. Всего за пару дней блистательные результаты. Секрет в трудолюбии. Нас удивляло по утрам, когда мы приходили в театр. Актеры на сцене уже репетировали. У русских артистов театр в крови. Они им живут. В Италии этого уже почти не встретить. Сергей Эрденко, представитель известной цыганской династии, выходит на сцену в составе трио «Лойка». Музыканты исполняют народную музыку, в которую гармонично вплетаются джазовые и блюзовые мотивы. После исполнения уже полюбившихся зрителям композиций цыганские виртуозы легко справляются и с импровизациями. Классика, но она как-то более скучная, что ли, не произвела такого впечатления, как вот эти виртуозы. Очень понравилось. Научиться играть на скрипке сложно, однако именно она открывает перед музыкантом почти неограниченные возможности. Цыганские скрипачи выступают вместе со своими индийскими коллегами. Гости с Востока исполняют классические индийские раги, для которых не существует нот. Это тоже импровизации, но исполнение в соответствии с древними традициями. Редко встретишь такого уровня скрипача, которому подвластно все. Поэтому мне очень хочется положительных эмоций как можно больше. А на площадке Эван Холла к выступлению готовится еще одна этнопрограмма. До выступления Роки Трауре остаются считанные минуты. Певица и композитор, которую критики уже называют малийской принцессой, исполняет как этническую музыку, так и композиции с отчетливо блюз и даже рок-мотивами.
Да, это парадокс. Я африканка, но меня привлекают западные традиции блюза и рока, поскольку я часто слушала такую музыку в юном возрасте. Это естественно, вернуться от традиции Мали к чему-то, что близко и Европе, и Африке. О концерте африканской певицы и других интересных событиях Платоновского фестиваля дня сегодняшнего мы расскажем вам в следующем фестивальном дневнике.